oh mm -hmm. художника, Якіма Давидовичу Олевича, на мій погляд, належить до найцікавіших і однієї з найприваднюючих сторінок українського мистецтва другої половини ХХ століття. Його творчий шлях склався в умовах так званого неофіційного мистецтва, андеграунду, одного з найсвоєрідніших явищ культури радянського часу. І може тому його твори стали відомими широкому глядачеві лише в останнє десятиліття, коли з'явилися на широких київських виставках. Я хотіла б згадати лише три з них. Це дві великі експозиції в Національному художньому музеї та, на жаль, єдина персональна виставка творів художника, що відбулася в 99-му році в музеї Івана Петровича Кавалеридзе. Погодьтеся, для митця, який наближається до свого 70-ліття, це небагато. Між тим, картини Левича все більше привертають увагу глядачів, привертають особливою художньою манерою, своєрідністю живопису і тим класичним, надзвичайно глибоким змістом, який виходить за межі картини, виходить за межі суто живописно-пластичних завдань і зачіпає питання, які напряму стосуються людської свідомості, змісту людського життя. І тих складних проблем, які переживає сьогодні наша культура, Якіме Давидовичу, ваш творчий шлях до певної міри можна назвати типовим для того покоління українських митців, яких ми зараз називаємо шестидесятниками, саме з ними. Найчастіше зараз пов'язують нові тенденції, в мистецтві, в українському мистецтві другої половини ХХ століття. І тут ваш особистий творчий шлях я б визначила як дорогу від соціалістичної тематичної картини до суто індивідуального авторського, надзвичайно суб'єктивного і своєрідного живопису. Верно, взагалі, то я почав свою художню жизнь з соціалістичного реалізму. Ну и, в общем-то, я какие-то на этом пути, у меня были успехи. На меня все время преследовало ощущение ненастоящности того, что я делаю. Ну, вся жизнь была ненастоящая в то время, но в искусстве ненастоящесть ощущалась особенно остро. Проте ваши работы и 41-й, и «Захист республики», они имели полный успех, и сейчас они находятся в музеях. Но во всем мире мы, а мы знали об этом, искусство было совсем другим. И вот в этом-то и сущность была вот этой нашей трагедии, что мы вроде бы игрались, мы игрались в искусство, игрались в настоящее искусство, да, в меру своих возможностей, своих способностей, каждый из нас в этом преуспевал, больше кто больше, кто меньше. Но вот это чувство того, что мы делаем что-то не самое главное, все время преследовало. И поэтому, когда я писал эти картины, я, конечно, я хотел, чтобы их приняли, я старался. Я старался так, чтобы они понравились, соответствовали тем нормам. Но параллельно я все время пытался дома, как это говорят, в стол, писатели говорят в стол, я все время пытался что-то делать совсем другое. То, что я видел в репродукциях, вот. то, что я слышал по рассказам. Сведений у нас тогда никаких не было. Але все-таки вы мне рассказывали в наших приватных разговорах про те, какие впечатления на вас э, э выставки, великие международные выставки художников Москвы, Москве, которые вы видели в конце 50-х, в начале немножко позже. Mm -hmm. Это было немножко позже. А тогда, а это было, собственно говоря, я имею в виду сразу время после института. Но вот это ощущение не настоящей работы, оно очень тяжело. трудно, очень трудно делать вещи, в которых сомневаешься сам изначально и изначально нужны ли они. И тому в 59-ом році і з'явилася ваша перша картина, яку з якої по суті тепер розпочинається справжня творчості Левича. Якщо я не помиляюся, це був була, була картина «Дом на роді" або "Трамвайчик", який зараз називають. Да. Да, Скажите, тоже, будь ласка, да. это очень ва важный момент в моей, моей творческой биографии, очень важный, поскольку я сделал этот трамвай в очень тяжелых для себя условиях, чисто житейский, И, в общем, я не понял, что я сделал. Я не понял, я решил, что меня постигла ужасная неудача, что у меня вообще с мозгами не все в порядке. Вот. И первым тогда я увидел Елен Барский, он был старше меня, он... Знал польский язык, он читал польские журналы. Это было тогда через польские, чешские и польские журналы доступна была информация. В те годы они у нас продавались. И он сказал, что ты сам не понимаешь, что ты сделал. И он мне объяснил: это, это роман, антиромантическая эстетика. Ты в плену романтической эстетики. Действительно, мне тогда нравились, соответственно, выразительные, мощные картины. Мне нравился Дадыне, короче и наши социалисты тогда нравились. Вот, но получилось у меня совсем другое. А я даже пришел в ужас. И вот самое, кто... что самая эта картина и потрапила на выставку. Потом и ваши творы, такие уже властные творчие Нет. работы, они не... Но не она попала очень интересно, она попала необычно. Это была маленькая выставка, которая называлась, если я не ошибаюсь, чуть ли не первые шаги и ее, эту работу, увидел Николай Петрович Ущенко. Он организовал эту выставку. Он ее увидел. И как-то пришел какой-то такой непонятный для меня восторг. Я ему показал довольно хорошие, нормальные советские чудо, он их очень хвалил. Вот это мы выставим, это мы выставим, и это мы выставим. Ну что то у вас еще есть? Я показываю этот трамвайчик тоже, очень сомневаюсь, поскольку я не уверен в он смотрел, смотрел, потом вдруг нагу и отшвырнул работы мои, которые ему понравились, сказал, это не надо, мы выставим это. Я говорю, а как это будет сделано? Мы, мы прикроем ее, мы прикроем ее название. Мы назовем ее иллюстрацией. К чему он ходил? Да, конечно, к Достоевскому, но туда трава не ходили. А я говорю, ах, тогда даже... Назовем их иллюстрацией к Брехту. Я приехал, никогда не читал. Не надо. Они, он показал наверх, они тоже его не читали. Вот Но так после... она появилась на выставке эта работа. Кстати, ее тогда увидел Сергей Параджа. пригласил меня к себе. И очень вот хорошо меня принял. И даже вроде собирался меня взять куда-то в какое-то свое кино, а не в какое-то. Это, это Тогда вышел Экзюпери, маленький принц. И он сказал, вот ты мне нужен как художник. На мой погляд на мы. Был самый период десь с конца 60-х, начало 70-х годов, когда появились ваши библейные работы и когда появились надзвичайно сложные и очень дивные черные полотна. Расскажите, пожалуйста, про них. Знаете, что я ведь параллельно с этим, у меня была задача, как у всех новых студентов, кончивших художественный институт, стать членом Союза, то идти, нормально войти в социалистический реализм, в нашу художественную жизнь. Ну, я пытался, как все. И, в общем, дело у меня шло. Я написал в целом четыре довольно больших картины. Все они были приняты, три из них было закуплено. Но дело в том, что вот это сидение на двух стульях, а я так мечтал, что я буду дома делать одно, а на выставке другое, я буду тогда такой не один. Вот это сидение на двух стульях долго продолжаться не. Это моей последней картине, официальной картине, уже начали как-то проклевываться вот эти мои домашние творения. Да, да. Пробачьте, это картина, которая называется «Повернение». Да. да. Ну, там еще произошла накладка, произошла, как раз выступила, когда была президентом Союза Белашова, Она тогда говорила о том, что мы неправильно понимаем войну, что война – это торжество победы а не уныние тогда а вот тогда был Никонов если вы помните Йовани Никонов вот и значит, ее приняли она понравилась выставку картину поверну не приняли. Да да приняли на выставку здесь но в Москву уже не взяли это для меня был очень какой-то сигнал сигнал о том что больше дурить не стоит все равно тебя уже раскусили. И я бросил писать официальные картины. Я их бросил писать, я начал заниматься рисунком, книжной графикой начал тогда заниматься. А, вот, а дома вот тогда начались вот эти черные работы. Эти черные работы, видите, это андеграунд, это ситуация особая. Андеграунд, работа в, андеграунда, в условиях андеграунда это практически зритель отсутствует. Нету зрителя. Ты и холст. И ты пишешь так, как будто бы никто никогда на нее не посмотрит. Это, конечно, дает тебе свободу. Абсолютную свободу. И ты можешь делать действительно то, что ты в данный момент хочешь. Но это тоже не выход. И вот я начал писать эти картины. Они становились все темнее одна в другой, темнее, темнее, темнее. В последних моих работах почти ничего нельзя было разобрать. Вот. Ну, и тогда передо мной опять стал вопрос, а вдруг надо будет их когда-то показать? Надо будет показать А них же ничего не видно. Что делать? И тогда я взял в руки темперу. Темпера краска более мобильная, ей можно легче писать, легче работать. И у меня появилась уже какой-то такой вот такой симбиоз, симбиоз этой глубины и, в общем, какого-то такого, ну, более или менее просматриваемого какого-то там сюжета. Картины, как и Малевича, дивным чином не схожи саме на себя. Их парадоксальность вырастает из того неспевпадения, которое возникает между сюжетом, часто дуже простым, и тем, что может быть відчутно и побачено на этих полотнах. На перший погляд вони дуже прості. Проте сюжет тут лише поштовх, лише привід для картини, яка насправді несе в собі надзвичайно широкі роздуми про людське життя, про долю, про час і про митця, який сумуючи свої враження від дитинства, від навколишнього світу. Від мистецтва, від своєї професії, від свого художнього досвіду розкриває перед нами таємничий, загадковий і безмежний художній світ, який навіть зосереджується в своїх картинах на парадоксі живопису, який з одного боку відкриває картини життя, а з другого малює зовсім інші дивні, часто фантастичні візії, в яких змістом стає, можливо, саме колір. Фарба, ритм і ще особлива енергетична напруга, яка переростає від емоційності до інтелектуальності. Тому його роботи потребують часу, потребують особливої уваги. І тільки через уважне поступове занурення у їх складний кольоровий просторовий світ поступово відкриваєш перед собою їх, їх дивну загадку і їхню глибину. Феномен українського андеграунду, мій погляд, ще не отримав достатнього наукового критичного осмислення. Ви фактично все своє творче життя і весь свій творчий шлях провели в стані неофіційного мистецтва. Чим на ваш погляд відрізняється ситуація в українському неофіційному мистецтві від того, що відбувалося, наприклад, в Москві чи в інших республіках? СРСР. У нас был андеграунд полный, абсолютный. Ты действительно понимал, что вот тебе, вот в этой жизни нет никакого места. И это, кстати, вообще андеграунд, это ведь не только протест против официального искусства, это еще и, вот как я уже говорил, это нет места зрителей. Ты остаешься один на один с холстом, а там тебе у вас отношения с холстом отлично человеку место было, нет Нужно в Киев таком В киеве вы дуже очень свои творческое творчество в котором вы нашли своих однодумцев и нашли, наверное, того у тетрети очи, mm -hmm. какие мы были ваши коллеги. Да, да, к сожалению, я бы сейчас вспомнил бы несомненно Гришу Гавриленко, которого давно уже нет. Я вспомнил бы своего ближайшего друга, тоже покойно уже. То, что Ну, зараз, За последние десятилетия ситуация в искусстве кардинально изменилась. И именно с художников... Неофіційного мистецтва з художників андеграунди піднялися в наше мистецьке життя, в наш художній процес найбільш цікаві своєрідні майстри. Ви вже назвали тут і Творчість Гавриленка, яка зараз широко да. вивчається, розповсюджується, і своєрідний живопис Лимарєва, і ще багато можна чудовий, надзвичайний живопис звіринського художника зі Львова. Так, чудовий, Замечайте. да Це для мене було відкриття. І, і ваше мистецтво теж стало за останні десятиліття з'являтися в нашому художньому ж і. привертать все ширшую увагу. Как сегодня вы бачите ситуацию в украинском искусстве? Вы знаете, сегодня в нашем искусстве, очевидно, мы отражаем ситуацию общую, которая во всем мире. Мне кажется, что мы живем в какой-то межвремени. Конечно, сейчас художники в отчаянном положении. В отчаянном положении, и, причем одинаково отчаянном, и тех, и тех кто всегда зарабатывал. Те, кто всегда продавался, и тех, кто никогда не продавался, уравнялись. Это в этой степени даже несправедливо. Вот. И проблема выживания художника, вообще не только художника, деятелей культуры сегодня ну, отчаянно, это сказать, известно всем. И вот появляется вот это коммерческое, коммерческое искусство. Оно появилось чуть пораньше. Взагалі воно завжди исполняется. Та тільки радянська ситуація, вона просто позбавила глядача возможности прикрашати свої оселі таким приємним, легким мистецтвом. І тому наші художники, салонними, і тому наші художники, по суті, мали уникальну можливість, працюючи в андеграунді, мали уникальну можливість займатися чистым, чистою творчістю. Всегда был худфон, правильно? Я когда-то еще один чек говорил, чешский художник, мой коллега, симпатичный очень человек. Он говорит, это было, по-моему, годы, где-то в 70-м году. Говорит. Вы говорит, даже не знаете, как вы хорошо живете. То есть была удача, творчая удача. Он говорит не только об этом, он вообще говорил о советском художнике. У вас же нет проблем тех, которые... У вас нет проблем выживания. Всегда был художественный фонд. Всегда был там Ленин с детьми, Крупская с детьми. Тут можно делать себе, думаю, все, что хочешь. Вот там взял кисточку, красочку, намалевал Ленин с детьми. И ты где-то 3-4 месяца ты живешь и тужишь. Кімдавичу, але да. поряд з проблемою комерційного мистецтва і мистецтва, яке займається сутотворчими проблемами, сьогодні в нашій культурі широко обговорюється модель національного мистецтва. Це тема надзвичайно болюча і актуальна для України, яка по суті зараз осмислює своє місце в світовому художньому процесі і заново досліджує попередній досвід і шукає в ньому якісь плідні, життєствердні, активні струмені. Як ви ставитесь до цієї проблеми? Ну, я вообще считаю, что все, что происходит с нацией, все носит сугубо национальный характер. Знаете, даже, даже космополитизм тоже носит национальный характер. национального искусства не бывает. Я в этом просто уверен. Такого не бывает на свете. Все распри по этому поводу ведутся только лишь в том плане, что кто хочет видеть, кто, что, что кто хочет принимать за национальное национальное. Люди что это только так будет национальное, другое так. Но оно всегда национальное. Всякое искусство всегда. На. Национальное искусство классики, немецкое искусство, совершенно немецкое. Национальным является французское искусство. Пробачьте, а французское мастерство сделали лицензии из всего света? Сейчас, минуточку. Дело в том, что это проблема вообще строительства национальной культуры. Дело в том, что нация вообще, она, она, бывает в разной ситуации. Нация бывает, кроме, в колониальной ситуации нация. Когда культура ставит перед собой проблемы сохранения, надо сохраниться. Но в том случае, когда за, скажем, культурой, за спиной культуры, это я немножко обращаюсь к нашему времени, возникает государство, в этом случае политика должна немножко меняться. Тогда для культуры самое главное – это ее богатство. Чем культура богаче, тем она национально полезнее. Значит, богатство культуры – это сейчас проблема номер один, в том числе и для Украины. Украинская природа и украинский пейзаж вызначили свою рейтингу с вашего художника бачения? Совпали, скажем так, совпали. В Украине все вот так вот бесконечная зеленая масса, зеленая среда, где начало одного дерева, где конец другого, где трава начинается, где кусты. В Украине это так, это только ботаники могут знать. Великая часть вашего творческого життя связана с книжковой иллюстрацией. Если я не помиляюсь, на вы стали заниматься уже середины 60-х годов. Какое место занят этот вид в вашей творчестве, в вашем жизни? Ну, немножко судьба меня подтолкнула, поскольку кончил выставляться. Художник должен как-то, иначе он вылетит из союза. Он должен выставляться или, или выставляться, или чем-то другим заниматься. так сказать. это так называемая проблема творческой активности. И вот я пошел в график, в книжную графику, не в станку, а именно в книжную. Но не могу сказать, что я так уж сильно этому много отдавался всей душой. Но вот так случилось, что вот этот мой тогда уже выработанный лирический стиль, он натолкнул редакторов издательства Ссылка на то, чтобы свести меня с текстами Григора Тютюнника. Вот. И когда нас свели, меня с этими текстами свели, оказалось, мы очень друг к другу подходим. И вот с первой книжки, это Ласочка, это была первая книжка, и до последней книжки в его жизни. Все книги детские делал С 1974 года вы работаете в журнале «Малятко» главным художником этого очень интересного детского журнала. Как <говорит> вы ставитесь до своей творчести в этом часописи? Вы знаете, серьезное. Вот. Если я поначалу просто пошел, так сказать, на работу, как все люди ходили на работу, это уже потом, а это с пор прошло почти 30 лет. Я уже почти 30 лет работаю в журнале «Малятка». Да, и я там, вот там меня вдруг проклюнулась другая моя такая страсть, страсть воспитателя. А мне удалось, удалось создать даже такой целый такой отряд маляткинских художников. И этот отряд его менялся за 30 лет, слава Богу менялась, но постоянно вот какой-то такой маляткинский стиль и сегодня этот журнал э, держит свой стиль, строго его соблюдает, он отличен от других журналов, отличен очень, имеет свое лицо, ну я, конечно, к этому причастен. Екатерина Давыдовича, в 1991 году в творчему творчому житті відбулася очень значна подія. Вы стали одним из авторов памятного знака Минора, чтобы був в память погибших Бабьему Яру. Чем стала для вас эта работа? Ну, само собой разумеется, это очень значительный этап в моей творческой жизни. Тем более, если учесть, что я никогда не занимался скульптурой. Это моя первая проба в скульптуре. И вообще я никогда не занимался монументальным искусством. Я вообще-то художник камерного такого плана, более интимного. Принцип такого обращения не ко всем, сразу а каждому в отдельности. И надо сказать, что все-таки это минора, хотя это и монументальное произведение, она все-таки сохранила то, что во мне было, и то, что я из себя представляю как художник. Она, в общем-то, довольно камерная получилась. Ну, может быть, это может быть и хорошо, и плохо. Плохо, потому что все-таки это памятник, это рассчитанный на большое количество людей, зрителей. Но хорошо, что это все-таки обращение к человеку. Кимбович, расскажите, пожалуйста, про те сюжеты, которые вы убрали для, для этого скульптурного монумента. Ну, вот тут была проблема. Мне посоветовали взять эту страницу из Библии, жертвоприношение Авраама. Ну, там сюжет такой, что Авраам очень любил Бога очень, ну просто до, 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 до невозможности. И в порядке доказательства своей любви он решил пожертвовать своего сына, жизнь своего сына в честь Бога. Ну и вот сверху значит, раздался голос ангела о том, что не делая этого, нельзя убивать своих детей. Вот это нельзя убивать своих детей, я попытался расшифровать это в более современном порядке. Ведь Любовь к Богу это очень хорошая. Очень хорошая. Но когда эта любовь становится идеологией, когда идея затмевает саму цель, начинается кровь, начинается преступление. И мы знаем, что не только фашисты проливали кровь, проливали кровь даже вот коммунисты, которые утверждали мир, равенство, братство, хорошие, прекрасные идеи. Но когда эта идея становится, стала идеологией, жизнь человека, вообще людей, ушла на задний план. Ради идеологии можно все. Таким чином, цей пам'ятник присвячений конкретній історичній події, конкретній людській трагедії, конкретній трагедії певного народу він набуває загальнолюдського значення. І, напевно, чому майже всі зараз звертаються до вашого твору? Тому що закладені в них художні зміст, людський зміст, він надзвичайно актуальний сьогодні. Ми знаємо, що відбувається зараз в світі, і наскільки знецінюється зараз людське життя, Так, да, в общем, сьогодні сабиття. подсказывает, что чем дальше мы живем, человечество живет на свете, тем дешевле становится человеческая жизнь и больше становится человеческой крови пролитой. И под разными, опять же, под разными идеями, под разными флагами. Иногда даже очень могут быть и справедливые идеи. Но кровь остается кровью. Да, в общем, это памятник, вероятно, сегодня звучит более сильно, может быть, чем сразу после войны, когда все это происходило. В української образотворчості з її різноманіттям пошуків картини Якіна Давидовича Левича сприймаються по справжньому класичними і глибоко традиційними, адже в них живе бажання поєднати розірваності культури, зберегти вічні класичні мистецькі цінності, які полягають в повазі до людини, в шануванні її досвіду, в цінності кожного людського життя. Вони свідчать про те, що справжній живопис глибокий, розумний, складний, проникливий, зберігає свою актуальність. Адже, можливо, саме він може сьогодні дати людині, людині те, без чого її життя буде темним і безрадісним. Красу і надію. Нещодавно українсько фінський інститут менеджменту та бізнесу святкував сім років з дня свого заснування. На його авторитетних кафедрах молоді люди здобувають першу або другу вищу освіту за спеціальностями, які сьогодні є базовими для України. Це етика ділових стосунків, маркетинг, облік і аудит, менеджмент організації, банківська справа. І за уваг...